Привет! На мою прошлую анимацию набралось много просмотров. Так что я сделал еще одну анимацию, но только получше. Так что усаживайтесь поудобнее, заваривайте себе чайку и погнали. Я в кухне жизнерадостный сидел и ел печенье. Но произошло такое, что кто-то из взрослых громко чихнул. Где-то под столом. И еще одна у меня была история, которая меня насмешила. Но не папа чихал, а я. Я сидел на уроке и что-то чувствовал, что я хотел чихнуть. И вот такая вот история приключилась. Если понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь, пишем комментарии. Так что не скучайте по мне.